По ночам, прежде чем уснуть, я слышу голоса родителей. Они где-то там. А я не могу быть с ними рядом. Я тебя не брошу. Ты теперь мое племя. Он может погибнуть. Он ведет за собой сердцем, а не копьем. Нет. Он сильнее, чем ты думаешь. Сильнее даже, чем думает он сам.